Всем добрый день! Сегодня у нас 14 июля. Сразу доложу обстановку, какая у нас в городе. Утром я даже засняла, потом вставлю видео. Часов в 10 утра началась воздушная тревога. Долго-долго гудела, я и выключила телефон, потом опять включила, гудела. Потом концовку. Гудела. Потом через каждые минут 15 еще раза 3. Тревога и тревога. Я не знаю, что и где, это нам неизвестно. Что-то было, какая-то опасность для людей была. Всех просят обязательно в бомбоубежище идти. Ну, это у кого как получается. Вот у меня соседка, например, надо мной живет, она говорит, начинается тревога, я наоборот выхожу на улицу. Вот так ей кажется безопаснее. А вчера мы были в магазин Ноус ездили, надо было в том районе, у нас дела были, и в магазин. Только зашли, началась тревога, начали всех из магазина выгонять, выходите, выходите. Ну и что? Ни укрытия, ничего нет, стойте под магазином. Ну мы ждали. Потом идет охранник, тот, что всех выгонял на улицу. А когда ж уже и тревога не гудела, уже давно кончилась тревога, а чего не пускаете? А мне должны позвонить и оттуда, где тревога, как он там назвал, что тревога воздушная, все, миновала. Можно, ну все, тревога окончена, надо, чтобы сказали ему, но никак ему не говорят. Люди разошлись, и мы, конечно, уехали. Поехали недалеко магазин АТБ, это был Новус, а то АТБ. Опять тревога, только стали машиной возле магазина, опять тревога. Но тут, слушайте, и входят, и выходят, и никто, и ничего. И там такая предосторожность была в магазине. И что? Под магазином стояли люди, я знаю, не укрыться нигде, ничего. А тут вообще не обращали на это внимания. Вот так, по-всякому бывает. Теперь ближе к делу. Обед, как всегда, по расписанию. У меня сегодня рыба. Вот на днях я купила вот 2 такие тушки хека. Он уже дорогой, по 107 гривен. Раньше из рыбы, из хека блюдо то самое бюджетное. Тут уже не скажешь, что бюджетное блюдо. Ну, какое есть. Дешевле рыбы нет. Хребты только были. Я уху сварила. Ой, вкусная. Для меня. И мужу понравилось, конечно. А рыбу я сделаю под маринадом. У меня и морковка, и лук есть, и все остальное буду показывать. А рыбка у меня вот, и эти плавники тут, и все поотрезаю, повычищаю, потом покажу. Тревога. Воздушная тревога, 10 часов утра сейчас. Не прекращается. Я и телефон выключала, а тревога все гудит. Конец, долго гудела. Рыбку привела в порядок всю, порезала. Теперь посолю. Немного обсушила полотенцем бумажным. Переверну, еще посолю. Буду жарить. Пока рыбка будет жариться, подготовлю овощи для маринада.
Все. Вяла вот я в муке рыбу. Сковорода уже нагрела. Обваливаю то в мешочке с мукой. Рыбу обжарила, сейчас быстро подготовлю овощи. Вот у меня 1,5 луковицы. Эту полукольцами, луковицу, кусочек этот. И эту порежу. А эту можно четверть кольцами. Более крупная. Две морковки натру на крупной терке. Так, лук обжаривается, добавляю морковь. Обжариваем. Посолим немного. Ну, у нас уже, видите, осела, прожарилась. Буду добавлять томат. Немного пасты есть. И кетчуп буду добавлять. У нас маринад должен получиться кисло-сладким. Несколько ложек кетчупа. Так. Пусть с томатиком прожарится. Пережарился томат с кетчупом. Добавила листика 2 и штук 10 горошин черного перца. Теперь добавлю вот сахар. Это столовая ложка у меня. Ложку уксуса. Уксус 9%. Должно кисленькое быть, потому что как остынет маринад, то менее кислый становится. Теперь добавляем воды. Вот так. Потушится водичка и будем докладывать рыбу. Попробуем с водой, чего не хватает. Думаю, теперь рыбу. Маринад готов. Попробовала, хороший, кисло-сладенький. Так, размещаю, чтобы все поместилось. Поливаю маринадом с овощами. Полью пока. Рыбу в маринаде минут 7. Она же готова. Если там где-то не дожарилась, то все здесь будет проготовлено. Отключила уже газ, все. Рыбка под маринадом готова. Вкуснейший маринад и рыба под маринадом. Хек облагородился и стал очень вкусный, хотя он и так вкусный. Остается попробовать рыбу. Остается только попробовать рыбку. Я тут поменьше кусочек. Ой, вкусно. Маринад, как я говорила, кисло-сладенький такой. Соли в меру, все. Очень вкусное, мягкое. Овощи тоже все мягкие, протушились, так что готовьте со мной.
приготовьте такую рыбу. Минтай тоже вкусно. Ну, еще не знаю, у кого какие. У нас минтай и хек продается. Морской окунь бывает, он уже 200 с лишним сейчас стоит. То пока воздержимся. Понравилось видео, ставьте лайки, заходите на мой канал, подписывайтесь, смотрите мои видео. И до новых встреч. И всего вам самого доброго.